Добрый день, друзья! Мы продолжаем с вами уроки по ускоренному курсу французского языка. И сегодня мы предлагаем вам подробный разбор и перевод первой половины пятого текста. Дело в том, что наши уроки становятся все более сложными, а тексты все более длинными. Поэтому, чтобы не заставлять вас долго ждать, когда выйдет следующее видео на нашем канале, мы предлагаем вам разбить текст на две части. Сегодня вы увидите перевод первой половины пятого текста, а перевод второй половины мы выложим на наш канал в ближайшее время. Итак, начинаем. Qui n'oublie rien, vit bien. Текст для вас читает Ирик. Он носитель французского языка, поэтому у нас есть шанс слышать французскую речь без акцента. А теперь приступим к переводу. Oubli – глагол oublier – забывать. Rien – отрицательная частица, которая употребляется вместо частицы pas и переводится как ничего. Qui n'oublie rien – кто ничего не забывает. Vie – глагол vivre – жить, живет. Qui n'oublie rien, vit bien. Кто ничего не забывает, тот хорошо живет. Pierre doit partir dans 2 semaines. Pierre должен. Partir – уезжать. Dans – в данном случае предлог dans обозначает через. 2 semaines – 2 недели. Dans 2 semaines – через 2 недели. Pierre doit partir dans 2 semaines. Пьер должен уезжать через 2 недели. Il prépare son départ. Il prépare. Préparer – подготавливать. Он подготавливает. Son départ – свой отъезд. Départ – отъезд. Il prépare son départ. Он подготавливает свой отъезд. Les préparatifs prennent naturellement beaucoup de temps. Les préparatifs. Приготовление, подготовка. Prennent – глагол prendre – занимать. Занимают. Naturellement – естественно. Beaucoup de temps – много времени. Les préparatifs prennent naturellement beaucoup de temps. Приготовление, естественно, занимают много времени. Il faut penser à beaucoup de choses. Il faut – нужно. Это безличный глагол, который имеет форму третьего лица единственного числа и употребляется с безличным местоимением il в качестве подлежащего. Il faut – нужно. Penser à – думать о. Beaucoup de choses – о многом, о многих вещах. Il faut penser à beaucoup de choses. Нужно о многом подумать. Aux vêtements, aux chaussures, aux affaires de toilette et aux souvenirs. Aux vêtements. Vêtements – одежда. Об одежде. Aux chaussures. Chaussures – обувь. Обуви. Aux affaires de toilette. Affaires – принадлежности. О туалетных принадлежностях. Aux souvenirs. Souvenir – souvenir. О сувенирах. Aux vêtements, aux chaussures, aux affaires de toilette et aux souvenirs. Об одежде, обуви
туалетных принадлежностях и о сувенирах. Qui n'oublie rien, vit bien. Кто ничего не забывает, тот хорошо живет. Madame Sokolov met tout cela dans une grande valise et dans un sac de voyage. Мадам Соколов met. Глагол mettre – класть. Мадам Соколова кладет. Tout cela – все это. Tout – это неопределенное прилагательное весь. Dans une grande valise. La valise – чемодан. В большой чемодан. Dans un sac de voyage. Sac de voyage – sacvoyage. В sacvoyage. Madame Sokolov met tout cela dans une grande valise et dans un sac de voyage. Madame Sokolova кладет все это в большой чемодан и в саквояж. Chaque chose a sa place. Chaque – неопределенное прилагательное каждый, каждая. Chose – вещь. А sa place имеет свое место. Chaque chose a sa place. Каждая вещь имеет свое место. Enfin, le jour du départ approche. Enfin, наконец. Le jour du départ. Le jour – день. Le jour du départ – день отъезда. Approche. Глагол approcher – приближаться. Приближается. Enfin, le jour du départ approche. Наконец, приближается день отъезда. C'est le 1er juin, début de l'été. C'est le premier. Premier, première. Первый, первая. Это первое. Juin, июнь. Début, начало. Début de l'été, начало лета. C'est le 1er juin, début de l'été. Это 1 июня, начало лета. Pierre se réveille de bon matin, se lève et fait vite sa toilette. Pierre se réveille. Pierre просыпается. Se réveiller – просыпаться. Это местоименный глагол. Перед ним стоят местоимения me, te, ce, nous, vous, ce. Местоименный глагол – это как в русском языке глаголы, оканчивающиеся на «ся». Se réveiller – просыпаться. De bon matin – ранним утром. Se lève – se lever – вставать, подниматься. Поднимается. Se lever – это снова местоименный глагол. Pierre se lève. Пьер поднимает себя. Пьер поднимается. Vite – быстро. Faire sa toilette – приводить себя в порядок. Pierre se réveille de bon matin, se lève et fait vite sa toilette. Пьер просыпается ранним утром, поднимается и быстро приводит себя в порядок. Il se brosse les dents, se lave, se rase et s'habille. Il se brosse. Se brosser – чистить щеткой. Себе. Он чистит. Les dents – зубы. Se lave. Se laver – мыться. Моется. Se rase. Se raser – глагол бриться. Бреется. S'habille. Глагол s'habiller. Одеваться. Одевается. Il se brosse les dents, se lave, se rase et s'habille. Он чистит зубы,
моется, бреется и одевается. Puis il prend son petit déjeuner, fait ses adieux à toute la famille et se dépêche d'aller à l'aéroport. Puis, затем, потом. Petit déjeuner, завтрак. Il prend son petit déjeuner. Он завтракает. Faire ses adieux à. Проститься с. Il fait ses adieux à toute la famille. Он прощается со всей семьей. Se dépêche. Se dépêcher de. Торопиться. Торопиться сделать что-либо. D'aller à l'aéroport. Поехать в аэропорт. Se dépêche d'aller à l'aéroport. Торопится поехать в аэропорт. Puis, il prend son petit déjeuner, fait ses adieux à toute la famille et se dépêche d'aller à l'aéroport. Затем он завтракает, прощается со своей семьей и торопится поехать в аэропорт. Là, Pierre se dirige vers la section de sa ligne aérienne. Là, там, тут. Se dirige, глагол se diriger, направляться. Pierre se dirige vers. Pierre направляется к. La section. Отделение, секция. Ligne aérienne, авиационная линия. La section de sa ligne aérienne. Секция своей авиалинии. Là, Pierre se dirige vers la section de sa ligne aérienne. Там Pierre направляется к секции своей авиалинии. Pour faire peser ses bagages et enregistrer son billet. Pour, чтобы. Peser, взвешивать. Faire peser, взвешивать, если это действие выполняет третье лицо. Багаж, багаж. Enregistrer, регистрировать. Billet, билет. Pour faire peser ses bagages et enregistrer son billet. Чтобы взвесить багаж и зарегистрировать билет. Il remplit la déclaration de douane. Rempli, глагол remplir, заполнять. Заполняет. Déclaration, déclaration. Déclaration de douane, таможенная декларация. Il remplit la déclaration de douane. Он заполняет таможенную декларацию. Le speaker annonce le vol à destination de Paris. Le speaker, диктор. Annonce, глагол annoncer, объявлять, объявляет. Vol à destination de, рейс на. Le speaker annonce le vol à destination de Paris. Диктор объявляет рейс на Париж. Sokolov passe devant l'employé, qui lui demande son passeport. Passe devant. Passer devant, пройти мимо. Проходит мимо. Employé, служащий. Qui lui demande, который у него просит. Demande. Demander à, просить у. Demander à Pierre, просить у Пьера. Существительное с предлогом à Pierre меняется на местоимение косвенное дополнение lui, у него. Qui lui demande, который у него просит. Passeport, паспорт. Sokolov passe devant l'employé qui lui demande son passeport.
Соколов проходит мимо служащего, который у него просит паспорт. L'hôtesse de l'air le salue. Hôtesse de l'air. Стюардесса. Салю. Глагол saluer. Приветствовать. Приветствует. Le salue. Его приветствует. L'hôtesse de l'air le salue. Его приветствует стюардесса. Bonjour monsieur. Puis-je voir votre carte d'embarquement, s'il vous plaît? Puis-je? Pouvoir. Мочь. Могу ли я? Voir. Видеть, взглянуть. La carte d'embarquement. Посадочный талон. S'il vous plaît. Пожалуйста. Bonjour, monsieur. Puis-je voir votre carte d'embarquement, s'il vous plaît? Здравствуйте, месье. Могу ли я взглянуть на ваш посадочный талон, пожалуйста? Vous avez la place 4, deuxième cabine. Place – место. Deuxième – второй. Cabine – салон самолета. Vous avez la place 4, deuxième cabine. У вас 4-е место во втором салоне. Мы разобрали с вами первую половину текста 5-го урока. Продолжение текста мы запишем в ближайшие 2-3 дня. Следите за нашими видео на канале Je parle français. Всем спасибо за внимание и до скорой встречи!